Привет! С вами снова Ольга, и в этом видеоуроке я вам предлагаю связать Пикачу. Пенал! Вот такой у меня получился забавный, интересный пенал. Я надеюсь, что он вам тоже очень нравится. Если нравится, обязательно ставьте пальчики вверх. Мне будет очень приятно, вы меня поддержите. На самом деле, очень долго выбирала, какой пенал сделать, какой связать. Сначала думала, что это будет просто пенальчик такой прямоугольный на липучке. Потом подумала, что все-таки он скучный и неинтересный. Надо что-то придумать такое более интересное, более оригинальное. И вот такой Пикачу у меня получился. Кстати, по-моему, в прошлом видеоуроке про игрушечку Пикачу, вот она рядом со мной тоже, в комментариях писали и просили, чтобы я связала пенальчик Пикачу. Так что это видео, видите, как быстро получилось у меня. Для вязания этого пенала я использовала пряжу Нака Бамбина желтого цвета, черного цвета и немного такого коричнево-бежевого цвета. Желтого цвета у меня ушло 2,5 моточка. В этой пряже 50 грамм в моточке, поэтому, когда будете вязать, имейте в виду. И вязала я в 2 ниточки. То есть, чтобы более такой плотненький пенальчик у меня получился, я вязала все-таки в 2 нити, потому что в одну он получался тоненький и, не знаю, не понравился мне он в одну. Надеюсь, что этот пенал вам понравится, что вы его обязательно свяжете. Решила я сделать несколько видеоуроков по пеналам, так что в следующих видео тоже ждите пенал, но немножечко в другом оформлении. Поскольку сейчас я знаю, что на моем канале очень много подписчиков школьников собираются в школу, в институт, на учебу. И вам, конечно, как рукодельникам хочется показать свои работы, чтобы их посмотрели, оценили. И мне кажется, что такой пенал будет просто классно в школе. Если бы у меня был такой пенал в школе, когда я училась, я думаю, что мне бы многие завидовали. В пенальчик влезает достаточно много всяких школьных аксессуаров, ручечки, карандашики и замазки. Очень много чего можно туда положить. Он очень вместительный. Также, если вы не учитесь в школе, то туда прекрасно войдет коллекция крючочков. Так что пенальчик не только для ручек, можно в нем хранить все что угодно. Пенал также можно связать и в подарок. Можете подарить его и на День знаний на 1 сентября, и на день рождения, на Новый год. Ну, в принципе, на любой абсолютно подарок. Тем более сейчас популярная игра Pokemon Go, и поэтому пенальчик тоже решила сделать в виде покемончика. Если у вас какие-то комментарии, пожелания по поводу темы следующих видеоуроков есть, обязательно пишите это в комментариях. Я постараюсь связать то, что вы хотите, то, что вам хочется. У меня уже достаточно большой список из ваших просьб. Я потихонечку стараюсь их все выполнять. Помимо этого, у меня еще очень много своих идей, которых никто не просил еще пока. Но я думаю, что когда увидите, то будете продолжать эту тему, поэтому все пока остается на будущее, все в планах, но я надеюсь, что у меня хватит сил, хватит времени, вашей поддержки, конечно же, на то, чтобы все это дело осилить и показать вам, как сделать своими руками замечательные игрушки, вещи и всякие полезные предметы, полезные штучки. Ну а сейчас наболтались, и давайте перейдем к вязанию такого замечательного пенала. Для вязания основы для пенала тубуса нам понадобится пряжа. В моем случае это вот такая желтая пряжа Нака Бамбина. В ней в 50 граммах 130 метров, 25% шерсти, 75% акрила. Вязать я буду в 2 нити, для того, чтобы пенал получился более плотный. И крючочком номер 3,5. 3 и 1/2.
Также нам понадобятся ножницы, молния, в моем случае она 18 сантиметровая, можно использовать 13 сантиметровую. В видео я вам расскажу, как уменьшить размер пенальчика, если у вас молния поменьше. Также нам понадобится иголочка для сшивания и обычные швейные нитки под цвет нашего пенала. Итак, давайте начнем. Вяжу я в 2 нити, и причем эти обе нити я беру из одного моточка. Одну ниточку стандартно беру сверху, и второй кончик, это конец нити, вытягиваю из серединки. Итак, берем нить, накручиваем на пальчиках таким образом, чтобы у нас с вами получился крестик. Под первую нить заводим крючок и захватываем дальнюю. Вытягиваем петлю и крючок поворачиваем. Захватываем рабочую нить и вытягиваем через петлю. Мы с вами сделали магическое кольцо. Теперь в это кольцо вяжем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Тянем за хвостик и колечко стягиваем. Теперь берем любую другую нить другого цвета, которую мы не используем в вязании, и прокладываем между рядов. Заводим крючок в самую первую петлю и вяжем первое прибавление. Во втором ряду нам с вами нужно будет сделать 6 прибавлений. Первая петля, как правило, самая тугая. Итак, делаем прибавление. В одну петлю вяжем 2 столбика без накида. Сначала первый, затем второй. Следующая петля прибавление. Первый, второй. Следующее прибавление. Первый, второй. Следующее прибавление. Первый, второй. Следующая петля прибавление. И последняя петля, шестая, тоже прибавление. Во втором ряду у нас с вами 12 столбиков без накида. Прокладываем контрастную нить между рядов и вяжем в третьем ряду. Столбик без накида, прибавление. Столбик, в следующую петлю прибавление. 2 столбика вяжем в одну. Снова столбик без накида, прибавление. Столбик без накида, прибавление. Столбик без накида, прибавление. Столбик без накида, прибавление. Столбик без накида и последнее прибавление. Мы связали третий ряд. В ряду 18 петель, 18 столбиков без накида. Прокладываем контрастную нить и в четвертом ряду вяжем 2 столбика без накида, прибавление. Прибавление. Снова первый столбик, второй, прибавление. Еще раз. Первый, второй, прибавление. Первый, второй, прибавление. Первый, второй, прибавление.
Первый, второй, прибавление. Мы с вами связали 4-й ряд. В ряду у нас 24 петли. И в следующем ряду мы с вами делаем прибавление в середине секции, для того, чтобы наш круг был более круглым. Потому что сейчас, видите, он больше похож на шестиугольник. Вот уголочки, и они явно видны. Итак, в 5-м ряду мы с вами вяжем столбик без накида, прибавление, дальше 3 столбика без накида, первый, второй, третий, прибавление, снова 3 столбика без накида, первый, второй, третий, прибавление, еще раз 3 столбика без накида, первый, второй, третий, прибавление, еще раз первый, второй, третий, прибавление. Видите, круг становится более ровным. Продолжаем. Первый, второй, третий, прибавление. И до конца ряда у нас с вами остается 2 столбика без накида. Первый и второй. В ряду у нас 30 петель. Мы связали 5-й ряд. В 6-м ряду вяжем уже стандартно. 4 столбика без накида, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый. И теперь делаем прибавление. Снова первый, второй, третий, четвертый, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый, прибавление. Еще раз. Первый, второй, третий, четвертый, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый, прибавление. И последний раз. Первый, второй, третий, четвертый и прибавление. Мы с вами связали 6 рядочков. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. В 7-м ряду мы тоже прокладываем контрастную нить и вяжем 2 столбика без накида. Первый, второй. Делаем прибавление в середине секции. И дальше вяжем 5 столбиков без накида, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, прибавление. Еще раз. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, прибавление.
первый, второй, третий, четвертый, пятый, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, прибавление. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, прибавление. И до конца этого ряда у нас с вами остается 3 петельки. Вяжем 3 столбика без накида. Первый, второй и третий. Мы связали 7 ряд. В ряду у нас 42 петельки. И дальше мы вяжем без прибавлений 3 ряда. 8, 9 и 10. Эти 3 ряда вы провязываете самостоятельно и возвращаетесь ко мне. Я связала 10 рядов, 3 рядочка с момента последнего прибавления. И смотрите, что мы делаем дальше. Дальше мы делаем воздушную петлю подъема, поворачиваем нашу заготовочку и, начиная с самой первой петельки, вот отсюда, вяжем столбики без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 и 42. 42 столбика без накида. Снова делаем воздушную петлю подъема, поворачиваем и начинаем вязать столбики без накида. Воздушную петельку мы с вами не считаем. И таким образом поворотными рядами по 42 столбика без накида в каждом ряду мы вяжем 18 сантиметров. То есть по длине нашей с вами молнии. Если молния у вас 13 сантиметровая, то соответственно вы вяжете 13 сантиметров. Мы молнию будем прикладывать вот таким образом, чтобы металлическая застежка упиралась в стеночку нашего разреза, и вяжем до нужной длины, то есть до самой застежки. Все остальное мы будем вшивать внутрь. Я вам покажу, как это сделать. Вяжите основу для пенальчика и возвращайтесь ко мне. Вот я связала 18 сантиметров. Вот это расстояние от начала поворотных рядов до последнего ряда. Всего у меня получилось 36 рядочков, то есть каждые 2 ряда это 1 сантиметр. 18 таких полосочек по 2 ряда. И теперь мы с вами начинаем делать соединение нашего тубуса. Заводим крючок
в самую первую петельку и вяжем столбик без накида. Первый, снова столбик без накида, второй. Здесь смотрите внимательно, нам нужно связывать обе эти части лицевой стороной, то есть здесь должно быть лицо. Дальше третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 и 42. 42 столбика без накида у нас с вами в рядочке. Теперь прокладываем контрастную нить и еще 2 ряда мы с вами вяжем по 42 столбика без накида в каждом ряду. Эти рядочки вы заканчиваете самостоятельно и возвращаетесь ко мне. Ну вот, 2 ряда по 42 столбика без накида я связала. И дальше мы начинаем с вами делать убавление. Отсчет рядов у нас будет от того места, где мы с вами соединили, замкнули в круг наш пенал. То есть первый, второй, третий ряд мы с вами уже связали. И в четвертом ряду делаем 6 убавлений. Вяжем 5 столбиков без накида убавления. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Убавление. Захватываем переднюю стеночку одной петельки, переднюю стеночку второй, захватываем рабочую нить, вытягиваем через 2 петельки, на крючке 2 петли осталось, захватываем рабочую нить и делаем столбик без накида. Снова 5 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Убавление. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Убавление. Этот ряд вы вяжете до конца самостоятельно и возвращайтесь ко мне. Четвертый ряд я связала. В ряду у нас 36 столбиков без накида. В следующем пятом ряду мы с вами делаем 6 убавлений. Вяжем 4 столбика без накида, убавление. Первый, второй, третий, четвертый. Убавление.
Первый, второй, третий, четвертый. Убавление. Первый, второй, третий, четвертый. Убавление. Первый, второй, третий, четвертый. Убавление. Первый, второй, третий, четвертый. Убавление. Первый, второй, третий, четвертый. И убавление. Пятый ряд мы с вами связали. В шестом ряду тоже делаем 6 убавлений. Вяжем 3 столбика без накида, убавления. Первый, второй, третий, убавление. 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 Мы с вами связали шестой ряд. В ряду у нас осталось 24 петельки, 24 столбика без накида. И в следующем ряду мы вяжем 2 столбика без накида, убавление. Первый, второй, убавление. И еще раз. Первый, второй, убавление. Первый, второй, убавление. Первый, второй, убавление. Первый, второй, убавление. Первый, второй и убавление. Мы связали 7 ряд, и в 8 рядочке также делаем 3 убавления. 6 убавлений, прошу прощения. Вяжем столбик без накида, убавление. Столбик, убавление. Столбик, убавление.
столбик, убавление, столбик, убавление, столбик, убавление. И последний раз столбик и убавление. И теперь нам осталось сделать с вами последний ряд. В нем мы вяжем 6 убавлений. Каждые 2 петельки вяжем одним столбиком без накида. Первое. Второе. Третье. Четвертое. Пятое. И последнее, шестое. Теперь мы заводим крючок в следующую петельку и вытягиваем нить, оставляем, поскольку у меня здесь ниточка из 2 нитей, один хвостик я оставляю коротенький, а второй хвостик чуть подлиннее, для того, чтобы нам стянуть отверстие. Теперь длинный хвостик я вставляю иголочку, и с обратной стороны, во-первых, пока у нас здесь не закрыто отверстие, мы нить второй ниточки я вытащу на изнаночную сторону, и теперь с обратной стороны каждую петельку мы прошиваем хвостиком, который у нас с вами остался, то есть вот так вот с изнаночной стороны, для того, чтобы отверстие полностью стянулось. И теперь эту нить вытаскиваем на изнаночную сторону. Контрастную нить я вынимаю. Выворачиваем пенал. Из этих 2 нитей мы подтягиваем их и затягиваем в узелочек, завязываем. Делаем хвостики покороче и прячем их внутрь петелек. Ну вот, я спрятала все хвостики в петельке, и теперь нам с вами нужно вшить молнию в наш пенал. Как мы это делаем? Нам понадобятся портновские булавочки. Итак, мы молнию расстегиваем и прикладываем к одной из сторон, таким образом, чтобы вот эта металлическая часть была прям
в стыке с отверстием. И аккуратно булавочками подкалываем молнию, фиксируем ее, чтобы она никуда у нас не делась, пока мы будем пришивать. Точно так продолжаем дальше. Еще одну булавочку. Хвостик этой молнии мы прячем внутрь. И фиксируем также булавочкой его. Теперь начинаем пришивать. Сначала пришиваем одну сторону, потом то же самое проделываем с другой стороной. Пришивать я буду нитью в 2 сложения. Это обычные швейные нитки желтого цвета. Я решила пришить цветом основы пенала. Можно также пришивать и цветом молнии. Здесь уже остается на ваше усмотрение, либо зависит от того, какие ниточки есть у вас под рукой. И пришиваем обычным швом. Вперед иголку, назад иголку. Тут уже как вам удобней. Самое главное, старайтесь, чтобы все стежки были равномерные и так, чтобы они были на одном расстоянии друг от друга. То есть, чтобы расстояние между стежками было одинаковое, а также, чтобы одинаковое было и расстояние от верха до стежка. Чем чаще вы их будете делать, тем плотнее и крепче будет держаться сама молния. Это вы сделаете самостоятельно. Пришьете молнию. Чуть-чуть дальше я, когда пришью одну половинку, я покажу, как пришиваю вторую. То если вы не совсем поняли, просто с 2 сторон подкалывать молнию смысла нет. Во-первых, иголки будут колоться, а во-вторых, пришивать будет неудобно. Сейчас я пришью эту сторону и вернусь к вам. Ну вот, я пришила одну сторону молнии, и теперь начинаем закреплять вторую часть молнии. Чуть-чуть я отодвигаю змеечку. И также начинаем подкалывать с уголочка отверстие, которое мы с вами оставили для вшивания молнии. Берем булавочки, начинаем закреплять молнию теперь уже с другой стороны. Вторая. Третья. Фиксируем молнию в самом начале иголочкой. И еще одной иголочкой подкалываем молнию. И теперь точно так же продолжаем пришивать. Начинаем пришивать от хвостиков, то есть от внутренней части молнии, которая у нас с вами остается. Должны захватить обе эти детальки, то есть вот они у нас. Вот 2 вот эти вот хвостика, мы их тоже должны прошить с вами обязательно. И точно так же таким же шовчиком пришиваем вторую часть молнии. И выходим вот сюда и фиксируем молнию, соответственно, теперь оставшуюся часть вот здесь. Пришьете пенал и возвращайтесь ко мне. Ну вот, я полностью вшила молнию, все у меня держится.
открывается и закрывается. И туда можно уже складывать при желании крючки, можно ручки. Пенал получился очень вместительный. В дальнейшем мы с вами будем вязать такие пеналы в различных дизайнах. Я вам покажу, как оформлять пеналы в виде различных героев. И основа для этого пенала у меня называется тубус. В начале видео, когда будем вязать какие-то другие модельки пенала, я буду говорить, что нужна основа для пенала тубус. Соответственно, по этому видеоуроку мы с вами вяжем пенальчик. Итак, основа для пенала тубус у меня готова. И на этом наш видеоурок с вами заканчивается. Я надеюсь, что вам здесь было все понятно. Вяжется он достаточно просто, здесь нет ничего сложного. Если какие-то вопросы возникают, обязательно пишите в комментариях, делитесь с друзьями в социальных сетях, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем спасибо и пока-пока, до новых встреч!